Напряжение возрастает. Нет, без вылучений. И вкидание в средней зоне у синей линии. Нична хоккейная лига Винницы. Падильская лига. Вырешай наград. Переможница в финальной пульке. Диадема и Литиров. Ничья на корость Диадема. Нагадаю, диадема в истории. И Один раз становилась чемпионом места, а один молодая команда. Ну, все известные, венечане играли в других клубах, командах. Два роки так существование Тирас еще не играли в финальные пульки, не попадали еще в сильнейшую четверку. Вот шанс есть, но сложно-сложно уже поступаются 1-2. Хотя вели 1-0. Роман. Как хорошо. Под кидок. Решаемо в сетке ворот. Игорь Замков с дальней бистони. Хистевый кидок. Достигает цели. Невероятно. Ну, доказывает. фиксирует Влад Линных Судья, секретарь, все четко. Ну да, с передачи Романа Дрозд, и как Дрозд почти э, с пятака отдает передачу на синюю линию четко. Да, все-таки вот Диадема показывает, доказывает. Эдуард Белебеев. Кидо И побольше кидков. Руслан Очинашка. Самотушку. Намагается Руслан. Роман Дрозд активен. Один из наикращих РФС матчів матче. И вылучение. Затрымка соперника. Андрей Ковалев. Андрей Коваль, перше вылучение в команде «Киров».